Короче, я сам разведел костер. Вот это красота, ребята, смотрите. Здесь вот это. Я сделал. Костер я разведал. Вот это вот. Делал. 4 года она служит вредной правдой. Курочка будет потрясти 30 раз. Но в целом так нормально. Можно еще поджарить, а вот это вот, которая она сделана. Но вот костер намного круче. Он может расплавиться весь костер. Нужно еще добавить. Вот я прям... И все, вот смотрите, она может поджигать много вещества. Но в целом это абсолютно лайк, ребята. Это будет потрясти 30 раз. Но вот с этим костером видно, что у нее есть вот такой вот баллончик. Я не знаю, что это. Нужно поставить его спасти нас. Блин, ребята, используем эту штуку, чтобы было как данный костер.